Почему она не взорвалась? Ну ладно, костер брошу. А почему она взорвалась? Она же в первый раз не сработала. Никогда не бросайте пиротехнику в костер, даже не сработавшую. Она может сработать в неподходящий момент, а от взрыва разлетятся угли. Не пытайтесь поджечь не сработавшую петарду снова, это опасно. Ну и что тогда делать с ней? Утилизируй по инструкции производителя и подписывайся на Русский Фейерверк. Здесь все о пиротехнике.